Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Весы. Второй прогноз. Кармический 2026 год. Давайте с вами узнаем, что ждет ваш знак зодиака, на пороге каких событий вы стоите, что идет в вашу жизнь или кто идет, как изменится ваша жизнь, с чем это будет связано. Давайте с вами узнаем, а я должна напомнить, что все-таки планетарные транзиты Урана и Сатурна в самом начале года и как минимум до конца июля, скорее всего, означает, что мы будем заниматься какими-то знакомыми ситуациями или обстоятельствами, тянущимися из прошлого. И Сатурн и Уран попросит нас навести порядок в тех вопросах, где мы подзастряли, там, где мы сомневались. Будут помогать даже закрыть, словно нам какой-то гештальт или изрядно надоевшие темы, вопросы, расставить логические точки в волнующих историях или, может быть, в том, что не может быть продолжено. С чем-то разобраться нам придется, мои дорогие. Ну ладно, давайте мы пойдем с вами дальше, узнаем, что нам подскажут карты. Ну, конечно, останемся реалистами, всегда об этом говорю. Любой прогноз или расклад – личная история каждого из вас – не расскажет, но я искренне надеюсь, мы с вами проведем приятное время. И, значит, подсказки будут. Первая карта. Что нового идет в вашу жизнь? На пороге каких событий вы стоите? Что завершится, а от чего вы, возможно, откажетесь сами? Важное событие, которым запомнится 2026 год. В чем вас ждет успех? Кто идет в вашу жизнь или в целом эмоциональная сфера? Что будет вами продолжено на последующий период? Неожиданности, которые изменят вас и вашу жизнь. Что вам будет помогать, чего ждать, да, по части помощи. Может быть, и от кого, или, ну, где-то, может быть, ваша какая-то внутренняя концепция, да, узнаем. И что вам может помешать, к чему быть готовым. Кармический совет, мои дорогие. И давайте первая карта, мы узнаем, так что же там нового. У кого-то это может быть как даже человек, рожденный под знаком зодиака, стихии воды, рыба, рак, скорпион. Или там имеет асцендент. По этой карте это личная жизнь может меняться. Это правда, может быть и новое знакомство. Или знакомство уже есть сейчас. Есть какая-то дружба. Может быть, как в новый статус будут переведены отношения. Такого не исключаю. Но, скорее всего, карта нас акцентирует на двух направлениях. Вам что нового? Вот основные два направления. Эмоции и финансы. Вам придется как-то совмещать, урегулировать. И в эмоции не добавить прагматизма, такого сухого, черствого. И наоборот, не добавить эмоций в те вопросы, которые касаются буквально, может быть, и посчитать нужно математически, или решить какую-то задачу, или подписать документ. И тут трезвая голова, да, холодный расчет скорее. А ведь и правда. Вот я должна сказать, у кого-то в личной жизни могут быть изменения, мои дорогие. Или когда даже уже в сложившихся парах здесь вы задумаетесь, может быть, о совместном каком-то семейном проекте. Почему нет? Почему говорю так? Потому что по королеве Пентаклей, хотя я могу допустить, что это человек, который рожден под знаком зодиака стихии Земли. Но вот что вот удивительно, иногда и первая, и вторая карта говорит именно о партнерах по браку, а по королеве Пентакли это заботливая мать, это добрая хозяйка, это любящая жена, мои дорогие. То есть это вот образ той женщины, которая действительно умеет даже с какой-то нулевой ситуации отстроить благополучие в любом хаосе, навести порядок, та, которая умеет и зарабатывать, и как-то правильно распределять средства все-таки, да, потому что надеется всегда сама на себя. Кстати, если мы говорим о вашем знаке зодиака, ну, правда, может быть, это где-то как олицетворение Тельца, да? Венера. И Венера управитель как и вашего знака зодиака, так и Тельца. У нас сейчас Уран в Тельце находится. И по 4 февраля это будет еще ретро-движение. Мы можем что-то пересматривать, переписывать, переделывать. Вопросы, которые касаются взаимоотношений, может быть, дома или какие-то финансовые документы. А уже
С 4 февраля до 26 апреля это будет прямое движение. Поэтому если за этот период вопросы какие-то не решатся, то они быстрее как будто получат ускорение по части, опять же, может быть, финансов, дома и личной жизни. У кого вот есть, может быть, и выбор, или, может быть, это по документам, мы тут все разные. Значит, какая-то новая конфигурация решения вопроса. Вот это тоже может быть как новая, которая пытается войти в вашу жизнь. Вам как будто упорядочить надо. Вот именно про порядок больше нам говорят. Может быть, нам говорят и не подзастрять в какой-то истории, что нового. Тут нужно самому для себя с чем-то будет определяться, мои дорогие. Причем от вас будет зависеть, от вашего решения, будет развиваться что-то дальше или нет. По четверке мечей мы в чем-то складываем оружие. Мы делаем выводы. Иногда по этой карте мы избавляемся буквально от какого-то хаоса в нашей жизни. Может быть, это и буквально у кого-то ремонт, наводите порядок, но и от ментального мусора мы тоже избавляемся. Вот вам нужно как расчистить пространство и подготовить, навести порядок, подготовиться как будто к последующим событиям. Ну, давайте мы вторую карту откроем. Что завершится или что вы завершите сами? Ну, может быть, вот для кого-то из вас те отношения, которые были на паузе, здесь вам придется принимать важные решения. Это действительно карта выбора. Но в этой колоде нам все-таки говорят больше о том, что сепарация только иллюзия. Может быть, важные разговоры какие-то у вас состоятся и по части личной жизни. И я допускаю, что это может быть у кого-то связано с работой. Все-таки у нас королева Пентаклей. Или откуда к вам приходят деньги. Может быть, вы захотите сменить сферу деятельности, сменить работу. Но здесь все равно нужно как-то красиво это, элегантно менять, так как вы умеете, потому что мы не должны словно уходить в какой-то образ, да, вот как по этой карте, обратите внимание. Нам мужчина изображен в таком более затемненном виде. Вроде как, знаете, это девушке кажется, да, словно она представляет какие-то минуты. Но вот, может быть, это и те отношения, которые живы в воспоминаниях. И время сделать выбор, и, может быть, какое-то бесконечное ожидание закончить. Если какая-то история, не получается там прогресса, да, или это где-то нас эмоционально цепляет, а ведь во всех взаимоотношениях важно взаимосотрудничество, взаимопонимание, взаимоэнергообмен. И если одна сторона хочет, а вторая не хочет ничего, так это только мы затягиваем, словно какой-то капкан, который мы попали, и мы пытаемся вылезти из него, словно дергаем там ногу, да, а от этого мы еще теснее в этих рамках или в каких-то барьерах. Вот вам предстоит, мои дорогие, предстоит действительно сделать какой-то важный выбор. Причем, ну, я тут вижу немножко, может быть, и видоизменив себя. Может быть, вы с чем-то согласитесь, но есть и то, что не может быть продолжено. Вам это нужно увидеть, от чего вы еще откажетесь. Личную жизнь вы, правда, можете пересматривать. Вам нужно именно отказаться, посмотрите, вот от какого-то барьера. И если этот барьер построен не вами, а кем-то еще, или пусть это даже касается работы, вам как будто нужно выходить из этого такого импровизированного забора. Ведь это карта сильной позиции, тем не менее. Это карта великой мощи в колоде герметического Таро. Мы накопили за какое-то время силы, но эта карта говорит о чем еще, что мы будем завершать. Есть такое значение, это колода Чиро Маркетти, и он прописал: ты сделал все, что мог. Вот у вас есть какая-то тема, в которой вы сделали все, что могли. И это нужно время итоги подводить, правда. Нечего добавить, мои дорогие. Важное событие или чем вам запомнится 2026 год. От вашего выбора действительно что-то зависит. Если вы, пока вы не сделаете этот выбор, и жизнь как будто меняться не будет. С чем это связано? Важное событие. Опять карты говорят о том, что закрой в прошлое дверь. Важное событие. Но смотрите, как полярно. Звезда– это исполнение желаний. Как будто исполнение желаний. И, кстати, эта карта, когда мы что-то изучаем новое, когда это карта выбора правильного направления лет на 10-20. Вот вам может быть как и с людьми, так и с какими-то
может быть, документами, делами. Нужно, когда вы чем-то занимаетесь, задавать себе вопрос, а будет, на какой период это будет иметь для меня значение? На какой-то короткий или все-таки это будет продолжено? И это пусть будет касаться и людей, и вашей сферы деятельности. Потому что здесь нельзя себя растиражировать на какие-то, может быть, мелкие эмоции или на какие-то, пусть позитивные моменты, но когда вы, вот если правду себе скажете, вы понимаете, нет, это все равно тупик, это какой-то забор. И я тут кардинально что-то не изменю. Вот там, где вы не можете ничего кардинально изменить, как будто нужно перестать смотреть в окно, мои дорогие. Но это только ваше решение, потому что на кону звезда, исполнение желаний. И по этой карте у кого-то может быть и переезд, или для кого-то из вас вообще карта говорит, чем закончится. Вот кто решится, может быть, просто больше путешествовать, открыть словно мир для себя, да, может быть, изучать что-то, изучать языки, работать, может быть, кто-то поставит в 2026 году перед собой задачу вот именно работать из любой точки мира, иметь возможности путешествовать и одновременно обеспечивать себя финансово, да. И тут вот, понимаете, пока вы на что-то не решитесь, первый шаг этот не сделаете или как минимум к прошлому спиной не повернетесь, так как будто и звезда это под вопросом. Чем запомнится? В чем вас ждет успех? Вот правда, посмотрите, полярные карты, потому что как только вы гештальты свои закроете, как, может быть, только себе скажете, вот что-то я могу изменить, правда? А вот есть вещи, которые нет, они больше не могут продолжаться. Может быть, мне и дорого, любимо, или очень хотелось бы, но нет, нет, вот есть какое-то нет. Оно должно быть завершено, и причем, вот знаете, так вот в холодных энергиях, холодной головой. Потому что на кону, опять же, не только исполнение желаний, но праздник, мои дорогие, это правда. У кого-то, может быть, из любовного треугольника выйти. И это было прежде значительно сложно, а теперь вы это сделаете намного легче, проще. Ну вот мы все разные. Давайте мы с вами узнаем эмоциональная сфера, кто идет в вашу жизнь. Но, видимо, вам правда на что-то надо решиться. Ну вот, наверное, решение, потом решимость первого шага. И ваша жизнь словно колесница, которая вас помчит вперед, потому что это карта скорости. Восьмерка жезлов в некоторых колодах — это трансформация, причем добрая трансформация. Это перемены врываются в нашу жизнь. Может быть, буквально, мои дорогие, эмоциональная сфера. Мы слышим какую-то новость и понимаем, что вот теперь нам пора. Может быть, это когда вы совершаете какие-то согласования важные встречи или куда-то вы, допустим, услышали новость, вам ее нужно перепроверить, а для этого вам еще куда-то отправиться. Вам карты говорят, что вот движений должно быть больше, это точно. Как будто не сидеть в каком-то замкнутом пространстве, иначе пейзаж не меняется, да, вот это из окна только будет, и все. А восьмерка жезлов, как будто будет дана такая возможность каждому изменить свою жизнь. Но от нас потребуется скорость. Буквально быстро собраться, подпоясаться и куда-то отправиться. Может быть, идти за своей мечтой. Или не отложить что-то хотя бы на завтра, а приступить к какому-то процессу именно сегодня. Пусть это будут какие-то первые робкие шаги. Неважно, что это будет. У кого-то выйти просто и себе, знаете, как здоровый образ жизни. Я теперь каждое утро, может быть, совершаю какую-то пробежку или прогулку, или вечером, наоборот, меняю маршрут с работы и буду больше активничать. Ну, к примеру, если ваша работа, она, ну, именно сидячий образ жизни. Тут вот себя вот нужно менять, понимаете? Но тут и вам буквально где-то в эмоциональной сфере вы можете, занимаясь чем-то новым, неважно, что это, встретить новых людей. Потому что там, где вы находитесь сейчас, уже никого не встретишь. Вот правда. Там пейзаж не меняется. Что же еще? Кто идет в вашу жизнь? О, вы посмотрите, мои дорогие, император. Тут какого-то человека можете встретить очень важного в вашей жизни, правда? Или решить какие-то вопросы. Вам будут попадаться люди, которые
может быть, стоят достаточно высоко в лестнице иерархии. Это могут быть и люди, да, такие со сложным характером. У нас не случайно тут знакомно, да? И Овен как раз соответствует императору. Это какая-то к императору карте. Это какая-то харизма всегда, да? Но по императору у нас проходят еще структуры, учреждения, самые разные. Вот отправляясь кто-то, да, эмоциональная сфера, или мы говорим, какие люди войдут в вашу жизнь, вы просто даже занимаясь вопросами какими-то, отправляясь вот, да, в какую-то инстанцию, вы можете случайно, может быть, познакомиться или найти нужные связи, контакты, совершить какие-то важные разговоры, ну, как изменить свое окружение. Я это уже где-то говорила, возможности вот так буквально быстро, стремительно могут ворваться в вашу жизнь, но эту возможность нужно как будто выйти судьбе навстречу, иначе ничего меняться не будет. А тут можно и личную жизнь изменить, так и статус где-то по работе тоже. Поэтому не отказывайтесь. Понятно, критическое мышление, оно никому не помешает, потому что 2026 год мы будем слышать много еще и информации, и где-то восьмерка жезлов «доверяй, но проверяй». И иногда для того, чтобы нам именно что-то проверить, нам нужно собраться и куда-то съездить или увидеть что-то своими глазами. И опять же, сегодня мысль пришла, вот сегодня мы и это осуществляем. Ну, образно говоря, зависит от расстояния, но мы как будто уже именно сегодня куда-то собираемся, готовимся. Вот это вам помогает, ну, может быть, и обрасти новыми контактами, причем нужными, больше бы я сказала так. Что будет продолжено? Четверка жезлов. Праздник после победы. Но, видимо, эту победу нужно отстроить. Какая-то конфигурация абсолютного спокойствия, уверенности, как базиса, как фундамент жизни. Это как 4 столба. Что будет продолжено? Вопросы жилья, может быть, да, вы можете тут именно завершить что-то, разобраться, поставить точку. И уже будет, это какая-то новая история, мои дорогие. Но тут добрые какие-то энергии идут в вашу жизнь, чтобы вы не просто более понятной свою жизнь сделали, а чтобы как новый базис себе построили. Вот именно этот фундамент. Почему иногда по этой карте идут вопросы дома именно, жилье. Может быть, это как новое место жительства, которое вы будете планировать. И на последующий период вы как-то с заходом на 2027, может быть, это вы, к примеру, для кого-то вы снимаете на время жилье, в 26 году вы там будете находиться, а за этот период времени ваш статус может поменяться, так и, может быть, и заработки могут поменяться, и кто-то всерьез задумается о том, чтобы сменить место проживания на, ну, как бы само по себе жилье, на что-то более комфортное или совершить еще какой-то переезд. Но для вас это будет означать уверенность в собственных силах и в себе самом. Но одновременно это еще карта будет говорить, вы можете стабилизировать финансовую какую-то ситуацию. Все-таки жезлы, дела, работа, бизнес и откуда к нам приходят деньги. А четверка жезлов– это, правда, стабилизация и удерживание того, что это уже есть в наших руках, и то, что составляет нашу подушку безопасности. Неожиданности, которые изменят вашу жизнь. Да тут вам прям по судьбе. Карта Иерофант. Вот по этой лестнице иерархии, да, я где-то говорила, что вы можете даже познакомиться. Конечно, карта старшего аркана, она говорит, что у каждого будет как-то по-своему. И это учреждение образования. И по иерофанту это либо мы учим кого-то, либо учимся сами. Это важные соглашения, подписание каких-то важных, опять же, контрактов. У кого-то брачных, у кого-то по работе. Может быть, по этой карте мы какие-то важные бумаги, важные встречи, важные знакомства. Тут именно судьба пытается для вас вот этот путь наверх какой-то и построить. И здесь это действительно с учетом аркана император. Меняется, как и ваш статус. Я допускаю, у кого-то это будет смена статуса и через личную жизнь. Но, наверное, сделать свою жизнь более понятной, и чтобы с вами были надежные люди. Вот по аркану Иерофант это именно сама по себе надежность. Но если мы обратимся колоде классической, иерофант там изображен всегда с ключами.
Вот какие-то ключи в ваших руках, они будут, мои дорогие. Может быть, это на основе дипломатии, когда вам действительно придется с кем-то договариваться, мудрость как будто свою проявлять. И это меняет и вас, и вашу жизнь. Но здесь нужно, понимаете, где-то дает подсказку, что уделяй первое внимание тому, что надежно. Создавай документы, может быть, подкрепляя не просто словами или строй взаимоотношения, неважно, личная жизнь, работа, но старайся выстроить вот эту конфигурацию, когда у тебя и документы тоже в порядке. Тогда это для тебя будет тоже определенная уверенность какая-то. И когда ты подпишешь, может быть, важные какие-то соглашения, бумаги, и тебя закон будет уже охранять. Вот для вас вся вот эта концепция в надежности, она для вас очень важна, потому что это каким-то образом меняет вашу жизнь. Ну, наверное, откуда-то приходит вот эта четверка жезлов, правда? Ладно, что вам будет помогать? Чего ждать? Вот смотрите, тут может быть какая-то персона, может быть и правда человек, который рожден под знаком зодиака стихии огня. Ну, кто знает, может быть такое знакомство. Или имеет там асцендент. Но это тот будет человек, который вам может помочь на какой-то короткий период времени. Или может вам дать какой-то совет, или вы услышите какую-то новость, и вам это нужно переложить на то, чем вы занимаетесь, как-то переосмыслить. Тут не происходит что-то случайно. Может быть, вот эта новостная палитра такая яркая, стремительная, быстрая, по восьмерке жезлов, карта скорости мы говорили, и не отложить на потом. И нужно попробовать, насколько она жизнеспособна. Но что вам будет помогать, когда вы надеетесь сами на себя? Идеи помочь могут. Или словно вам может помочь тот человек, который не останется в вашей жизни надолго. Может быть, вам помогает иногда карта свидетельствует тоже где-то о статусе. Может быть, будет какой-то человек, который обладает какими-то ресурсами, сферами влияния, мои дорогие. Может быть, и у кого-то вот договориться, это ведь через эмоциональную сферу, вот этого императора вы тоже встречаете. И, может быть, вот это знакомство какое-то знаковое, судьбоносное, кармическое для вас будет присутствовать. Но это вполне вероятно для того, чтобы вы свою жизнь сделали более стабильной, совершили какие-то, ну, может быть, как заключение документов, подписание каких-то документов, потому что по иерофанту это именно мы что-то подписываем или оформляем документально. Это тоже некоторый базис, который вам совершенно необходим. Но сказать, что вот эти персоны будут в нашей жизни надолго, по королю жезлов, нет. И надеяться все же лучше на самого себя. То есть да, на какой-то этап, на какой-то отрезок времени, или пусть это сама идея, это вам помогает. Но основную работу придется проделать самому. Что вам может помешать? По пажу жезлов, когда мы, ну, вы знаете, услышали где-то новость и думаем, что, ну, вот это правда, к примеру. Или когда мы думаем, что, а не хочу я ничего менять, пусть, а ведь и нам говорят, что по пажу, да, жезлов именно, словно подбросила наш паж жезл, он очертил один виток и выходит на новый. А мы, вот что нам может помешать? Мы можем подумать, я именно не хочу, чтобы что-то менялось, я хочу, чтобы что-то вернулось. То есть мы как бы противимся, в принципе, каким-то переменам. Или мы не можем на что-то решиться. Или мы услышали вот опять же какую-то весть, и мы отложили на потом. Это я об этом говорила. Вот ничего нового нам уже карты не раскрывают, а лишь дополняют все то, что я уже сказала. Давайте откроем кармический совет. Ну вот тут правда, тут нужно закончить какую-то замшелую историю, так и хочется сказать. Какое-то разочарование. И вот в этой карте, именно в этой колоде тройка мечей, она наиболее такая ярко прорисована. Часто слышите в моих раскладах, тройка– это всегда карта будущего. Кто-то спросит, это что, меня в будущем ждет? Нет. Эта карта показывает, любая тройка, тот момент, где мы находимся именно сейчас. И что нам, как это нужно переложить на будущее. Вот это когда-то был сгусток боли. Это когда-то было разочарование. Какая-то, может быть, настолько сложная ситуация, у кого-то связанная с предательством, с потерей, может быть, буквально человека.
Мы словно кричали, плакали от этой боли. Но теперь вот это израненное сердце, оно уже не болит, словно его заштопали. Но шрамы останутся навсегда. И карта говорит, тебе нельзя повторить какой-то опыт, какую-то прошлую ошибку. Эти шрамы нам будут о себе напоминать. Они как ноют на погоду, я вот так говорю, да? И вот если вам ваша душа подсказывает, куда вам не нужно, может быть, не нужно ждать, не нужно надеяться, может быть, м, когда потребуется даже, да, вот себя вот так организовать быстро, стремительно и решиться, да, вот приступить именно к какому-то делу, а не ждать удобного момента или откладывать на завтра. Вот потому что вам как, и знаете, какого-то колеса, вот, которое было, да, и вот есть выражение "белка в колесе", да, она вращается, вращается, а вам как выпрыгнуть из этого колеса надо. И пока мы этот первый шаг не сделаем, ну, или мы не будем полны этой решимости, то и пейзаж-то не поменяется. Это как смотреть из окна. Но, видимо, для вас это очень важно, потому что у вас что-то такое на кону. Для начала я бы все-таки сказала себе сказать: "Я сделал или я сделала все, что могла". Может быть, это в отношениях, может быть, это во взаимодействии с некоторыми людьми по работе. И вот так критически оценивая, что, куда я теперь пойду, чего я хочу и чего я точно не хочу. Вот для вас тогда это будут новые возможности. Давайте я еще карту совет, кармический совет для весов. Но опять паж. Все пажи — это всегда элемент новизны, мои дорогие. А у вас уже не один паж. Поэтому, может быть, нам говорят о том, что э, изучай что-то. Или допусти, что в твоей жизни ты многого не знаешь, не видишь. И это значительно интереснее, нежели, вот, знаете, вот так вот подзастрять словно, да. Пусть это в своем гнездышке, пусть и есть какие-то разочарования, у каждого есть разочарование. Но паж Пентаклей — это прилежный ученик, поэтому вот как будто нужно учиться жить по-новому. И для этого, чтобы не повторилась, может быть, какая-то грустная история, вам для начала нужно быть честным с самим собой. И, может быть, и тут как и статус меняется, это и возможности к вам приходят, и мечты исполняются, и праздник вашей жизни. Именно тогда, когда вы себя перестраиваете на новый лад. Ну вот такой у нас был прогноз, мои дорогие, несколько неожиданен. Перекладывайте на себя, а я вас благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете волшебные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. А я приглашаю вас на телеграм-канал, где я объединила контент с 3 каналов YouTube, а также мои публикации на сайте. Может быть, для кого-то это будет форма более приемлемо, все в одном месте. Подписывайтесь, переходите, буду искренне рада. А я вас люблю, мои дорогие весы, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.